девочка пошла его избивать. Это преступник. Ведь меня требовал деньги. И не 10 рублей, а 50 тысяч. Я это говорил. И это всем известно в районе. Мне кажется, рыба гниет в голове. Вот, рыба гниет в голове. И все это перекрывается. У меня вот здесь с Министерства э, Ответ, что якобы его не сняли, его снимали на э, коллегии районной администрации, это скрыли. Почему это не подняла прокуратура? Не, не решает никаких вопросов. Если человек какое-то маленькое нарушение заметит, сразу его и милиция берет, и все его охладят, якобы он действительно его на... сажает. А это явный преступник. Или такие большие деньги с людей в э, таким э, вымогательством занимается. Кроме него ходят там помощники, э, дай, дай, дай. И в конце концов все это скрыто. И не может один в районе это делать. Я поддерживаю определенное руководство. И я прошу принять меры. Мы не оставим это господину. Я прошу еще раз в районной прокуратуры. У меня есть ответ от генерального прокурора, от прокурора области, что Герачевская прокуратура должна принять меры. Никаких мер не принимает. Это уже прошло время больше трех недель. Что